Примерно каждые 2 года я устанавливаю культовую RPG начала 2000-х, Готика 2. При этом я никогда не прохожу ее до конца. Потрачу день-два на начальные главы и удаляю. Я понимаю, что игровой процесс устарел, сюжет банальный, про визуальное оформление промолчу. Но за эти несколько дней я получаю реальное удовольствие от игры. И таких примеров у меня как минимум несколько. Притягивает меня именно атмосфера. И в этом видео на примере Готики я определю, из каких элементов она складывается. Есть ли рецепт произведения на века? Или это удачное стечение художественных и технических решений, которые даже сами разработчики оригинальной игры не смогли повторить в продолжениях? Сразу оговорюсь, атмосфера — понятие субъективное, основанное на эмоциях и имеет мало отношения к технической реализации. История серии. Для понимания успеха первых частей Готики и любви среди аудиторий начну с самого начала. Вообще у серии интересная история. Создавала Готику молодая команда из вчерашних студентов. Карта самой первой игры и лор в целом создавался примерно так. Нужно больше интересной архитектуры. Потом придумаем сюжет. В центре будет замок. Справа болото и дома на деревьях. Для баланса добавим лагерь в другом конце карты. Ну и башню с демонами на юге. Круто же. Решение делать игру от третьего лица связано с успехом игры Лара Крофт. Сценарист вдохновлялся фильмом Джона Карпентера «Побег из Нью-Йорка», в котором события происходили в тюрьме. Отсюда и закрытая колония в Готике 1. Удобно. Лор как события за барьером можно описать несколькими предложениями. Сам персонаж безымянный и без определенного прошлого. Бессменный композитор серии Кай Розенкранц, помимо написания музыки, работал дизайнером и пиарщиком. Сам проект был очень амбициозным. РПГ в открытом мире в реальном времени, с полным интерактивом и без подзагрузок. И удивительно, но такой подход сработал, и мы получили лучшую РПГ 2001 года, любимую до сих пор и сформировавшую классику немецкой школы РПГ. Лично я больше люблю атмосферу второй части, потому что там есть полноценный город Харинес, а не мелкие лагеря поселения. Игровой движок. Буквально. Вся игровая логика основана на движке. Я не буду вдаваться в технические подробности, потому что сам их не знаю, и буду рассуждать с позиции, заявленной в теме ролика «Атмосфера». Но без технических уточнений совсем мы не обойдемся. Если утрировать, игровой движок — это программное обеспечение, комплекс инструментов, включающий в себя модули по обработке, например, физики, анимации, искусственного интеллекта и другие. Во времена Готики 2 игровой движок зачастую создавался для конкретной игры. Первые 2 части Готики работают на движке The Engine. В The Engine на уровне движка не было развитой поддержки различной мимики в скриптах. Мимика первых Готик построена на системе замены лиц в одном и том же теле. Грубо говоря, поступает команда, персонаж должен улыбнуться. Появляется улыбка. Затем следующая команда — персонаж с обычным лицом. При этом это выглядит неестественно, без плавности. Перекраивать движок с подключением новых модулей для системы диалогов было бы слишком дорого. Но были у этого движка и сильные стороны. Вот что пишут на форумах. У Piranha Bytes еще в начале нулевых был движок с очень навороченной скелетной анимацией. Потенциал у системы был огромный. Она во многом соответствует самым современным техникам и при некоторой доводке способна тянуть самые сложные модели с качественной физической обвязкой. Причем все это в честном, открытом трехмерном пространстве, включая плавание и дайвинг. И работала система задолго до всяких ведьмаков. В целом решение разрабатывать новый движок Genome Engine для третьей части я могу понять. Спойлер, движок получился топорный, такой себе, но Piranha использует его до сих пор, выпустив на нем серию Ryzen и новую игру Alex.
Его единственные плюсы на момент создания — поддержка большинства современных технологий, таких как, например, Hyper-Threading, шейдеры третьего поколения, технологии анимации лиц. Движок первых Gothic уткнулся в потолок в моментах, которые в середине 2000-х активно рекламировали в сериях у конкурентов. Bethesda разрабатывала Oblivion и рекламировала свою лицевую анимацию в диалогах. Your money or your life. You're smarter than you look. Если бы пираньи не боролись с серией TES и их технологиями, а заняли свою уникальную нишу, тратили время не на создание нового движка, уделили внимание проработке дырявого лора и развитию игровых механик, крутых механик, возможно, серия Готика и сейчас бы занимала лидирующие позиции в жанре RPG. Визуальный стиль. Картинка Готики неразрывно связана с ее атмосферой. Цветовая палитра мрачная и ненасыщенная, даже самые яркие локации выглядят блекло. Это вообще характерно для игр того времени. Тот же Morrowind в своих серо-коричневых тонах создает тоже ощущение. И эта мрачность связана в первую очередь с системой освещения. Движок Готики рендерил графику через DirectX 7, где не было даже шейдеров, что прямо влияло на общую примитивность визуальных эффектов. Не было привычных сейчас динамических теней, отражений, текстур с картой объема. В игре вообще не было теней. Вот этот темный кружок под персонажами, попытка ее сымитировать. Но это техническое ограничение работало на атмосферу и создавало ощущение вечно облачного, слегка пасмурного дня, когда свет мягкий и рассеянный. Это оправдано игровой вселенной и воспринимается как должное. Конечно, мододелы уже давно прикрутили возможность играть в первую и вторую Готику с DirectX 11. Игра даже сейчас выглядит неплохо. По-другому. Неплохо. Видно, что современные тени придают лоск и возможность взглянуть на игру по-новому. Но мы ведь про атмосферу говорим. Как по мне, так игра стала походить на тот самый Oblivion или любую другую игру середины 2000-х с первыми попытками в шейдеры и графон. А оригинальная припыленная картинка Готики как раз подкупает своей пастельностью, словно это рисунок маслом, а квадратные болванчики выглядят все равно интересно, как будто куклы. Кукольность и квадратность, кстати, также обусловлена движком. Например, в игре нет интересных причесок, потому что движок не позволяет отвязать прическу от головы в момент надевания доспехов. Поэтому мы можем забыть про распущенные волосы. Музыка. Первое, что приходит на ум, когда речь заходит про атмосферу. Многие сотни тысяч просмотров на подборках саундтреков из Готики говорят сами за себя. И да, саундтрек — это то, что вызывает сильнейшую эмоциональную привязку. Но тут же я могу ответить, что знаю не один пример, когда отличный саундтрек не спасал посредственные игры. Та же самая третья Готика, пример, где саундтрек был лучшим в серии, но это единственное, за что я могу похвалить эту игру. Но, в отличие от богатых оркестровых аранжировок из третьей части, от эпичности которых иногда просто бегут мурашки, музыка первых Готик создает ощущение загадочного приключения без излишней претенциозности. Нет явного солирующего инструмента. Далекие переборы акустической гитары сопровождают тягучие, духовые и перкуссия. Музыка фактурная. В ее сопровождении игрок проводит десятки часов, и она не надоедает как раз из-за своей эмбиентовости. Но при этом она колоритная, этакий немецкий этнофолк. Саунд-дизайн. Как и в случае с видео, хороший звук зачастую важнее красивой картинки. Звуки окружения наделяют виртуальные объекты жизнью. Вес, фактура, физические свойства. И заставляют нас верить в мир как ничто другое. Лязг меча говорит нам о том, что он сделан из металла, а не просто геометрия с текстурой. Стук молота из городской наковальни кричит: в городе кипит жизнь.
Или такой запоминающийся звук новой пометки в дневнике, который я узнаю даже вне контекста игры. В совокупности с неназойливой фоновой музыкой звуковая палитра готики минималистичная и по-хорошему мрачная. Это звук именно готики, а не любой другой фэнтезийной РПГ. Геймплей. Не стоит забывать, что в игре во главе всего стоит игровой процесс. Именно он фундамент. Ощущение себя в игровом мире с его интерактивностью лично для меня главный повод любить готику на протяжении вот уже 15 лет. Бесшовный мир. На самом деле есть загрузки, но между огромными картами, которые являются отдельными локациями игрового лора, и таких всего несколько. С возможностью пойти куда угодно, забраться на любой уступ, плаванием и погружением в воду, и вытекающая отсюда свобода в изучении игровой реальности завораживала на момент выхода игры и до сих пор является одним из эталонов открытых миров, вдохновившая целое поколение игровых разработчиков. Например, CD Projekt Red, разработчики Ведьмака, прямо называют готику референсом. По хардкору с готикой сравнивают Dark Souls. Недавно вышедшая выживалка Valheim местами прямо омажет Готику 2, вплоть до саундтрека. Кстати, развитие идей выживания и строительства из Valheim круто бы, кстати, легла на Готику, в которой мы охотились, жарили мясо на костре, крафтили у станков 20 лет назад. И получилась бы идеальная игра, но пока это только фантазия. Масштаб карты готики по сравнению с современными играми очень маленький, но с лихвой компенсируется проработкой каждого кусочка игрового ландшафта. Каждый полученный комплект доспехов и оружия прямо влиял на ощущение себя в мире и имел цену для игрока. Игрок получал вознаграждение за изучение мира, находя аксессуары, зелья или свитки, которые всегда были в дефиците. Для сравнения, мир Готики 2 с дополнением Ночь Ворона 2,7 квадратных километра. Много это или мало? Ну вот, мир Моровинда 24 квадратных километра. А вот мир Ведьмака 3 135 квадратных километров. Готика лишена автолевела. И хвала разработчикам. Неудачный поворот в лес, и ты встречаешься с Маракорисом, который убивает даже подготовленных игроков на средних этапах игры. И ты, затая дыхание, крадешься мимо него, радуясь, что недавно выучил навык скрытность. А если вспомнить имитацию жизни NPC, реакция мира на действия игрока всегда была понятной и без условностей. Зашел в чужой дом, к тебе подбежит его хозяин и с дубиной в руке попросит поскорее освободить помещение. Вытащил меч посреди города, стража пригрозит. В случае конфликта тебя оглушат и заберут оружие. А может быть и золото. Более того, персонажи имеют память. Избил человека, изволь заплатить штраф в городской ратуше, иначе с тобой не будут иметь дел местные торговцы. Или ты можешь использовать свиток, стирающий память, и избежать наказания. Самое главное, механики реально работали. Готика жила своей жизнью без участия игрока. Через 20 лет таким хвастаются AAA-блокбастеры. Ностальгия. Часто бывает, что это чувство, как розовые очки, показывает воспоминания из прошлого в лучшем свете. И да, Готика одна из первых ПК игр, которая и сформировала мое отношение к играм в целом. После возможности Готики я с трудом воспринимал условности Neverwinter Nights, подзагрузки в серии TES или откровенную камерность первых Ведьмаков. Разработчики из Piranha Bytes создали бессмертную классику, сами того не понимая. Идеальное сочетание эстетики темного фэнтези без перегибов, это самое фэнтези, колоритного саундтрека с нотками фолка, сделанного вручную мира и дырявого лора, который, однако, заставлял работать фантазию самого игрока. Маленький, но насыщенный и проработанный мир первых готик – ее основная фишка. Я потратил на третьего Ведьмака около 150 часов и через 3 года не могу вспомнить даже 5 локаций, кроме сюжетных мест и крупных городов. Зато я помню каждый уголок из Готики 2.
Разработчики из Piranha Bytes всегда были маленькой командой, способной выдавать маленькие игры на века. Тяга к масштабу и желание кому-то что-то доказать сгубили серию и породили Готику 3. Классика немецкой школы РПГ – мрачная облачная игра с прямым управлением персонажем, взаимодействием с игровым ландшафтом, имитацией жизни игровых NPC и фольклорно-европейский колорит. Надеемся на продолжение.